Дорогие братья и сестры, наше отношение к Богу, к ближнему своему, в этом и складывается наша, так сказать, сущность. Действительно, хотелось бы, чтобы мы сегодня поговорили о семье. Вот семья, начало семьи идет еще из рая, где Бог благословил Адама и Еву с такими словами: «Раститесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею». Бог благословил мужа и жену на исполнение воли Божией и на любовь к Богу и ближнему своему. И вся эта любовь должна и по сегодняшний день всегда нестись в этот мир. Бог благословил человека любящего, человека заботящегося о себе, о ближнем своем. И это дает познание той вечной благости, что как было хорошо нашим прародителям в раю, и Господь, опять же, через пришествие в этот мир Господа нашего Иисуса Христа пришел для того, чтобы и нам дать возможность вернуться в рай. После грехопадения наши прародители были изгнаны из рая, но тоска рая осталась. И Господь дал обетование жене о том, что от нее родится Мессия, родится семя, которое сотрет главу змея. То есть придет в этот мир Христос и даст возможность вернуться человеку в рай, и грех будет уничтожен. Бог проявляет свою любовь в пришествии, рождении в этом мире Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа от пресной Девы Марии, и проявляет величайшую любовь, чтобы каждый верующий в Господа не погиб, но имел бы жизнь вечную. Очень хорошо об этом сказано апостолом Павлом к Ефесянам, когда он говорит о церкви, о отношении между Богом и церковью, о Христе и церкви. И этот прообраз есть прообраз нашей христианской семьи. Должен быть, конечно, но не всегда так получается, как бы хотелось, конечно, в жизни. Мы люди, конечно, несовершенны. Вот. Но вот это отношение Бога к церкви записано в послании к Ефесянам. И об этом говорится очень: «Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь, предал себя за нее, чтобы осветить его, очистив банию водою посредством слова». То есть Христос пришел в этот мир, Господь дал Евангелие, Слово Божие, открыл себя для человека, дал заповеди Божьи, заповеди блаженства, евангельские, о любви человека к Богу и в смирении. И вот этой церковью, это отношение между Богом и церковью является нам тем преобразом, тем примером, которым мы должны служить. Потому что действительно мы видим, что жены, любите своих жен, как Христос возлюбил церковь, отдал себя на распятие Христос. Дальше говорится, что мужья, любите свою жену, как свое тело, ибо любящий свою жену любит как самого себя. Действительно, мы любим жену, должны любить как самого себя. Никто из нас не делает своему телу какие-то неприятности. Мы его и греем, мы его и кормим. Значит, мы так должны таким отношением любить свою жену. Посему, опять тут возвращается апостол Павел к Бытию книги и говорит, что посему оставит человек отца своего и матерь, и прилепится к жене своей, и будет это два плоть едину. Одна плоть, муж и жена – это одна плоть, которые живут во Христе. Не может одна половина тела делать хорошо, другое тело делать плохо. То есть мы единое целое. В этом и складываются наши отношения отца к матери и к детям. Потому что мы действительно, если мы любим маму, любим своих детей, то мы должны
отдавать себя всецело за нашу семью, за наших детей. И что интересно, вот, значит, дальше говорит, посему тайна сия велика есть. И так каждый из вас свою любит жену, как саму себя, а жена да боится своего мужа. К сожалению, мы все время слушаем это, да, жена боится своего мужа и думаем, что человек деспот. Да? Нет. Жена должна помогать мужу своему в той любви, которую он проявляет в себе. И бояться нарушить ту гармонию, которая сложилась в этой семье. Сперва будет влюбчивость, а любовь приходит потом, когда мы видим, насколько отношения, насколько любимый твой человек отдает тебе все целое, жизнь свою за тебя готов положить. Оно так и есть. И мне бы хотелось прочитать наставление из книги «Домострой». Почему я так потихоньку иду, чтобы мы знали, что действительно наше существо, наше государство построено на Евангелии, на Библии, на Евангелии и на тех правилах, устоях, которые изначально были приняты нашим народом и даны для исполнения нашим поколениям. Вот книга «Домострой» начинается «Наставление отца сыну. Благословляю я грешный, и поучаю, и наставляю, и вразумляю сына своего, и его жену, их детей, домочадцев всех». Да? Жить во всем по христианскому закону, в чистой совести и правде, с верою, творя волю Божию и соблюдая заповеди Его, и себя утверждая в страхе Божьем, в праведной жизни, и жену поучая и домочадцев не принуждением, не побоями, не работой тяжкой, а как детей, чтобы были всегда упокоены, сыты, одеты, в теплом дому и всегда в порядке. Знаете, настолько отношения должны быть благочестивые, настолько эта любовь проявляется. Но нам передали, мы вспоминаем тех наших раньше живущих, может быть, я же помню тех людей, которые жили и в то время, давние, так сказать, дореволюционные, которые отношения действительно было такое. Это такая наша наследственность, она сейчас была утеряна, какое-то время, потому что мы этот Запад, так сказать, восприняли, но мы должны понимать, опять вернуться к своим истокам. Вот, и тут же так интересно, он обращается, а вот если дети не будут тебя слушаться, вот если этого мое Писание не примете и наставление не послушаете, то сами за себя ответ дадите день страшного суда, и к вашим проступкам и греху я не причастен. И вины моей нет. Я ведь благословляю на благочинную жизнь и плакал, и молил, и поучал, и Писание предлагал. Насколько это глубоко, настолько мы должны понимать наше предназначение мужа, жену и детей. Вот. И вот сейчас вернемся к мужу, вот к главе семьи нашей. Муж – это тот человек, который Бог ему вручил быть главой семьи. Глава семьи, который главенствует, распоряжается с умом, с любовью, с терпением, с назиданием, чтобы Господу Богу дать ответ на страшном суде. Это тот человек, который понимает, что судья очень строгий, но очень справедливый. И тогда действительно у нас не будет никакого сомнения в том, что муж что-то хочет сделать не так. Тогда опять вернемся к тому посланию, что действительно жена, видите, любящего мужа, она ему тем же и платит, своей любовью, своей преданностью, своим правильным воспитанием детей. Это действительно должно быть. Ну, с чего мы начнем? Ну, наверное, начнем мы с того, а как же мы по-христиански исполняем заповедь Божию в отношении к тому, следуем мы тем наставлениям, которые Господь нам дал. Ну вот, скажем так, начнем с того, что заповеди. Вот молитву мы знаем, не знаем. А молитва – это наше обращение к Господу Богу. Это наша беседа, наш разговор с Господом совершается, когда мы молимся.
Вот утром маленький ребенок встает и говорит: мамочка, доброе утро, я тебя люблю. Это хорошо, это прекрасно. А вот утром мы встали и сказали: Господи, я тебя очень люблю. Мы сказали: нет. Мы побежали. Я посещаю маленьких детей в школе, иной раз приходим на беседу. Я говорю: представьте себе, утром вы встаете, умываете личико, зубки чистите, и потом бежите кушать. А вы бы остановились перед иконами. Ваши дома есть какая-никуда? Наверное, есть. И почитали бы молитву «Отче наш» или «Матери Божией, Богородицы, Дева, радуйся». Вы бы сказали: Господи, добрый день, здравствуй, Господи. Я встал, я Тебя благодарю за прожитые сутки, за прожитый день. Господи, помоги мне и на следующий день жить. И тогда действительно мы знаем, что ангел-хранитель тут, как тот воин небесный, уже стоит возле нас, и он будет сопровождать целый день в школу, и со школы и так далее. Мы вечером ложиться, мамочка, говорим: мамочка, спокойной ночи. Говорим. А почему бы Господу не сказать: Господи, я вот ложусь спать, Ты меня благослови, чтобы все было хорошо. И тогда действительно ангел-хранитель рядом с нами стоит. Это по отношению к молитве. Мы ее не знаем. Я сейчас веду беседу с людьми, которые совершаются крещение, так называть огласительные беседы. Что интересно, я спрашиваю: ребята, кто из вас знает молитву «Отче наш»? Из 10 человек 1. Но раньше говорили так, что ты должен знать таблицу умножения, как «Отче наш». Я думаю, что сейчас ни таблицу не знает умножения, ни «Отче наш» не знает, потому что достает компьютер и сразу смотрят. То есть нет у человека того желания потрудиться над собой. Ну хорошо, вот опять же вернемся к отцу. Отец ответит теперь на страшном суде за своего ребенка, за свою жену. А научились они этой молитве? Ведь любовь проявляется каких-то, мы должны как-то нести друг друга, поддерживать друг друга, да? И вот это отношение наших к молитве, скажем, да. Ну, возьмем еще День Воскресный. Мне тоже как-то хочется, чтобы люди ходили в храм Божий, потому что Господь говорит, что 6 дней делай дела твои, а 7-й день святи Господу Богу твоему. 6 дней Бог дал нам, чтобы мы трудились, чтобы мы работали на себя. Господь нам помогает, силы дает, мудрость дает, терпение, мы как-то все это складывается, потому что Господь помогает нам в нашей жизни. А воскресный день, утром рано, колокольчики на храме, тынь-тынь-тынь, дети, я вас жду, дети. А мы утречком тюп-тюп-тюп-тюп, потихоньку, шаг за шагом пришли в храм Божий. Сказать: Господи, вот мы все здесь. Как апостол пишет псалмопевец Давид: «Я, Господи, здесь, и дети мои, которых Ты мне дал». Бог дал детей человеку для воспитания. И вот мы пришли перед Богом, предстали. Муж, жена, детишки. И вот помолились, отстояли литургию, поучаствовали в Евхаристии, причастились, исповедались. Ну, может, потом в следующее воскресенье, но пришли на службу Божию. А мы как делаем? В воскресенье спим. Да, мы можем посетить разные кружки, это хорошо, нормально, это прекрасно. Но ведь 2 часа с 8 до 10, неужели это тяжело Господу Богу пойти с Богом пообщаться? Вот надо, так сказать, поразмышлять, наверное, каждому отцу и каждой матери в этом отношении. Вот. Я как-то так, как детям говорю маленьким: ну, представь себе, бабушка сказала: знаете что, детишки, приходите ко мне в воскресенье в гости. Я напеку блинов, я варенье там достану и прочее. Пообщаемся, посидим, поговорим. Бабушка блины приготовила, стол у нас готовый, накрытый. 10, 12, 2 часа дня. Детей нет. Что они пришли? Да мы, понимаешь, мы так. Хорошо. Но в следующее воскресенье придете? Придем в воскресный день следующий. Опять мама ждет, а нас нет. Маме бывает досадно? Бывает. Наверное, и Господь огорчается о каждом из нас, когда мы к Нему не приходим. Знаете? И вот шаг за шагом потихоньку Господь нас учит, Бог нас учит, Бог нас знает. Мы Бога не хотим знать, мы Его не знаем, потому что мы к Нему не приходим. Это не значит, что Господь не открыт, Господь всегда открыт. Мы закрываем свое сердце перед Господом Богом. Поэтому я думаю, что мы если потихоньку научимся так жить, как подобает жить христианину, то будет все прекрасно. А молитва тот стержень, тот духовный
источник, который держит всегда людей вместе, который помогает им пройти через разные испытания, через разные обстоятельства в жизни. Особенно сейчас нужна молитва. Это время непростое. Надо молиться за наших мужей, надо молиться за наших сыновей, за детей, потому что действительно молитва спасает их. Сколько таких случаев бывало, когда дети, жены молятся, и смотришь, все дело складывается, приходят живы, здоровы. Поэтому это как раз там опять же, тот толчок к молитве к нашей, к храму Божьему и нашим внутренним отношениям. Мы сегодня живы, здоровы, все хорошо. Наступит завтрашний день, мы этого не знаем. Поэтому действительно мы должны любить Бога, любить ближнего своего. То есть отец беспокоится о детях, а вся семья беспокоится о отце. Мы за отца забыли. Мы знаем, он знает свое дело, он трудится, он переживает за нас. Мужчина никогда, не всегда мужчина, достойный мужчина, не всегда будет говорить то, что у него на душе. Он больше в себе переносит. Это мама больше эмоций, так сказать, все как-то более наверху, так сказать, а мужчина все в себе. Еще очень важно, надо воспитание, заняться бы своими детьми. Должны воспитать мужчину, настоящего мужчину, который бы знал, как гвоздь приколотить, как доску постругать, как дерево посадить, как другими делами заняться. Машину отремонтировать – это тоже дело хорошее. Дома ремонт сделать – это должно знать. И девочки наши должны быть настоящими христианками, настоящими женами. Действительно, у нас еще есть время. Бог милостив к нам. И сейчас время такое интересное, да? Как бы Господь нас потихоньку подталкивает. Ну, немножко посмотреть. Оглянитесь кругом. Оглянитесь. Вы имеете сейчас возможность как бы оставить ту суету, которую вы раньше жили, немножко присесть и призадуматься. А дальше как? А дальше будет хорошо, если мы с Богом. Тогда Господь своей милостью будет любить нас. И мужья, я думаю, что достойно ответят на страшном суде, когда мы так будем относиться к своим обязанностям, к своим женам, к своим детям, а дети к нашим к мужьям, дети к родителям туда. Это гармония, которую Господь дал каждому из нас, она принесет большую пользу. Потому что наша цель не жить в этом мире чисто для того, чтобы мы были богатыми, как говорят сейчас, успешно. Что такое успешно? Все мы успешные. Если успеваем. Если не успеем, никто мы не успешны. Понимаете? Вот. Чтобы мы действительно трудились для спасения собственной своей души. Вот. Преподобный Сергий Радонежский как-то обращался к своей братьи. Братья, смотрите внутрь себя, смотрите в себя. Мы сейчас много очень информации всякой дают, больше ложной информации, потому что специально как-то стараются расшатывать это все. Вот. Но мы должны смотреть в себя, а как я делаю, а как я поступаю, а правильно я думаю. Тогда действительно мы будем больше сконцентрировать на себя, на исполнение воли Божией, и больше принесем пользу себе и своим ближним. Ну, а мужчин еще раз поздравляю с Днем Отца, мужа. Вот, действительно, я рад, что такой праздник есть сейчас. И хочу, чтобы действительно наши традиции оставались всегда теми достойными, православными, русскими традициями. И это очень хорошо, это похвально. С праздником!